друзья, сегодня первый полуфинал фан-зоны третьего сезона. И сейчас мы немножечко поспрашиваем людей Как вас зовут? Татьяна. Татьяна. Очень приятно. Меня зовут Алексей. Скажите, почему вы сюда пришли? На КВН. На КВН. Вы считаете, сегодня будет весело? Да, я думаю, да. Нет, не будет? За кого болеете сегодня? За Тути Фрути, я болею за Вишню. Они сегодня выиграют обязательно. А почему не за Суму? А сегодня не играют в сумму. Играют. Две команды сумские а играют, Рэмбо. но вы, Рэмбо, наверное, афиши не сборная. смотрели, а да? Не Рэмбо школьная сборная, все помню. Так за кого болеете все-таки? За все школьную сборную! Да, школьная сборная прошла, и она сказала болеть за школьную Это сборную. Это неправда. Сейчас мы возьмем интервью у девочек, которые продают билеты на фан-зону. Очень ответственная миссия. Девочки очень заняты, но мы сейчас вклинимся в их <связанная> бешеную атмосферу. Девочки, как вам работает в фанзоне? Шикарно, просто очень классно, очень довольны, очень нравится. Люди классные приходят. Много позитива. Вы много денег гребете вообще за свою работу? <связанная> <Мы> очень. <связанная> это Все-все наше. Но На вижу, ты отлично одета. Ты это все заработала за то, что ты вот, вот здесь вот. Все благодаря фанзоне. Все благодаря фанфонзоне. Фан Понятно. То есть вы считаете, что КВН это чисто коммерческое коммерческое дело, да? КВН это чисто юморное дело. Юморное, но деньги не шуточные, да? Деньги очень не шуточные. Ты зубы отбелила, да? Да, я все сделала. друзья, друзья, сегодня, прямо сейчас мы видим человека, легенду, Руслана Солоху. Я уже, я уже не буду вам давать это. Вот, человек, вы, человек... называетесь неправильными словами. Легенда. Человек, уже, человек, сказал. который э, когда-то... Ну, примерно так оно и было. Да. Спасибо. Я да, попросила. Так, девушка, подходите. Ты же попросила. Глупышка. Остановись, не пружись. Итак, сейчас мы возьмем интервью у девушки, которая любит живчик. Девушка, скажите, вот зачем вы пришли на КВН? Чего вы ожидаете? Я ожидаю хороших позитивных эмоций. Побольше позитива, смеха, конечно же. Ну, конечно, у нас в первом ряду места не очень хочется сидеть. Вы серьезно вообще сейчас говорите? Да. То есть вы реально ждете позитива от КВН? Да, <laughs> Ой, Лан, я не хотела давать интервью, простите а, меня, я пойду. Э, скажите, как, как, как на вас влияет живчик? Э, почему э, вы постоянно смеетесь? <laughs> Это живчик. КВН <laughs> еще и начался, вы постоянно смеетесь. Скажите, почему? <laughs> Спасибо. Вот скажите, за кого болеете сегодня? Замысел дальний, там 30-летней давности, когда была еще холодная война, вот теперь оно все. Кошмар какой, ужас. Вы представляете? Скажите, как вас зовут, представьтесь, чтобы вот для памяти, для истории. Кем работаете? Работаю преподавателем, но не в этом вузе. Добрый день. Здравствуйте. Без комментариев. А, комментариев нет. Комментарии отсутствуют. Но давайте еще раз попробуем. Скажите, можно буквально пару слов? Скажите, а, что вы здесь делаете? Интересно. А, охраняете, да? Вы охранник? Охраняю, сказал. Ну, а вы КВН будете смотреть сегодня? Нет. Вам, вам не нравится юмор? Нет, ну нет. нравится? Я знаю, что нравится. Конечно, нравится. нравится. Вот. Приходите на КВН сегодня. Нет, я сегодня не могу. То Но есть что вы просто... Мы сегодня храня? Нам что не сказать, храня. А, контролируйте ситуацию. Да, да? Чтобы не было никаких хулиганов. Вот так вот. КВН без хулиганов. Итак, сейчас мы увидим лицо той девушки, которая развалила легендарную команду Safo. Тома! Скажи, зачем ты это сделала? Я думала, что они будут играть дальше. Добрый не день. Добрый день. Извините, можно вас на секундочку? <соцентричный> почему? Потому что я не хочу ну почему же? Сегодня же юмор, КВН. Хорошо. Ну пожалуйста, буквально пару слов. Ну вы же похожи на Чака Норриса. Этот Вокер, техасский рейнджер, отказался нам давать интервью и ушел в пихту. Вот скажите, пожалуйста, ваше мнение. Вам жалко, что вы не будете там присутствовать на этом празднике юмора? Конечно, в какой-то степени. Сейчас мы зададим вопросы тем, кто умеет отвечать на вопросы, как, как минимум умеет задавать их. Это журналисты Академ ТВ Яна Стоян и ее сестра. Итак, Яночка, Скажи, пожалуйста, зачем ты приперлась на Квн? Поржать. Тебе делать нечего? Нечего. То есть ты считаешь, что сейчас такая ситуация в стране, когда нужно идти ржать? Конечно. Обязательно. И побольше. И тебя поцеловать. О -о -о. Чего ты ждешь от игры сегодня? <се> Замечательно. План выполнен. Всё, можно идти Можешь домой. Уходить, да? я полагаю. Искренне надеюсь, что сегодня бомбанет юмор. Неожиданно. Неожиданный такой ответ. Так, это юмор и бомбанет. Стоп, снимаем. Сейчас мы поговорим Пусть с людьми, которые... Ага. А. Сейчас мы поговорим... Да? Вот так? А? Побежали. Чёрт! Побежали за ними! Стойте, остановитесь, пожалуйста! Ну, пожалуйста, я вас найду везде, даже в женском туалете. Друзья, внимание, мы заходим в женский туалет. Мы в женском туалете. Итак, Прямо сейчас мы хотим поговорить с людьми, которые делают КВН сумщины. Итак, женщины, скажите, скажите, пожалуйста, э, чего вы ожидаете от сегодняшнего КВН? -а? Чтобы все до дома пришли. Вот, чтобы все закончилось, чтобы до дома пришли. Э, женщины, скажите, скажите, пожалуйста, э, кто победит сегодня, по вашему мнению? Как вы готовы к игре? Скажи мне, чего ожидать от вас сегодня? От нас можно ожидать на КВН, ну, думаю, самое главное, может быть юмора. Может быть. Может быть. Ну, мы выйдем, там, если что, вы посмотрите зал, если смешно, то вырежете, вставите, похлопайте, да. А так мы готовы на все 100, 0,5. Коньяка. Как вы подготовились? Как, как, какая подготовка к игре? Есть какой-то ритуал, вот, чтобы вот, перед выходом на сцену какой-то ритуал да. сделать? Есть да. такое? Да, чтобы у нас взяли интервью тогда у нас игра удастся да. Ну я вас поздравляю! Все, мы вот, будем. эти ребята сегодня выиграют да. Это Проспект Наук, правильно? Да. Это команда Проспект Наук из Киева Ребята из столицы приехали в наш миленький городочек Сумы. И сейчас мы у них спросим, буквально парочку вопросиков зададим. Друзья, как вы готовитесь к игре? Именно они, да? Да. Ну, как вам сказать, до игры мы готовимся заранее, на протяжении року, полгода мы готовимся, пишем материал, репету, репетируем, да? да, да. Вот, репетируем, и стал на сцене для того, чтобы для глядача было очень смешно, чтобы он был задоволен игрой и все было, ну и чтобы мы прошли дальше. Вот это самое основное, чтобы был результат того, что мы готовим. Прям как вышки. Прям как вышки, да? Yeah. А, как вы считаете, сколько вам лет осталось до того, чтобы попасть в высшую украинскую ливу? Я даже не знаю, что да, Четыре, четыре да? да? Наверное, года четыре. И... Нам надо, да, еще пару ребят выйдет из зоны, они отсидят, и мы всем полным составом выйдем и будем вот. отсидеть. Друзья, через 4 года команда КВН «Проспект Наук» из фан попадет в высшую украинскую лигу. Итак, последний вопрос. Скажите, как вы относитесь к Светлане Лободе? Я? Я преданный фанат. Почему? Ну, блин, у меня такие красивые губы, как у меня. За кого будешь голосовать на выборах? За коммунистом. Видишь, красное, красное это. На самом деле мы исповедуем коммунизм. Ну, только такая... не говорим. Потому что регионально... Я так понимаю, вот, судя по внешнему виду, это звукарь, да? Вот. Да. Вы звукарь, да? Скажи мне, пожалуйста. Вот, всегда многие люди, и зрители, и я в том числе как зритель, задаюсь одним вопросом. Зачем звукари идут в КВМ? Их нет на сцене, их никто не знает. Они просто делают черную работу. Зачем? Ну, звукари сердца КВН. Звукари сердца КВН? Да. По мнению кого? По мнению Ассоциации Украины. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! <связывается> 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 Итак, ну, сразу же прицепимся к любимчику губернатора нашей области, к Кучерявому, который немножко сбавил волос, но не сбавил в юморе, я так надеюсь. Приветствие скоро посмотрим. Итак, ребят, чего вас ждать от игры сегодня? <связано> <связано> Смеха и юмора, как всегда. жизни. <связано> Боже, как неожиданно! Вы что, КВНщики? <связано> <связано> да, ну серьезно, да, так и будет. Не, честно, серьезно, так и будет. <связано> как вы считаете, сегодня вам кто-нибудь сможет составить конкуренцию серьезную? Думаю, да. <связано> Все команды очень сильные. <связано> Все команды очень сильные и будет очень интересная игра сегодня. Вот, э, давайте, уже, да, давайте уже уже по по-честному, -по Кучерявый, скажи, как ты думаешь, вот пошла такая тенденция в Дуте Фруте, что тебя как фронтмена постепенно замещает фронтмен полненький? Ты не, не, боишься того, что скоро ты перестанешь быть фронтменом и будешь просто как бы второплановым актером? Расскажем правду. А я никогда не был, просто он фронтмен, вот и все. Какого черта мы брали интервью Кучерявого? Итак, давайте познакомимся с фронтменом. Тути Фрути, представьтесь украинскую спилку если да я сам сцене не более ребят честно скажи мне как тебе фанзона вообще ну как бы твое мнение Алие да мы ее обожаем мы сюда стремимся попасть седьмой раз приезжаем уже сюда и каждый раз она нас приятно удивляет воспитывает и делает б... из нас людей Говорить. И никто, и, и, и никто же глядит. Вот. Ну, ребятки, удачи вам. Спасибо. За вас. Все, спасибо, спасибо вам. А, здесь еще есть не но факт. Боже мой, да. это же, это же вынос мозга, который с ногами красивыми. Здравствуйте. Привет. Девочки, буквально за несколько минут до игры мы хотим вас спросить, э, как вам Вообще в нашем городе, как вам ваш Хорошо? город лучший в мире. Нет, а не самый лучший губернатор. <naughty> <pix -2> который поддерживает КВН. Спасибо ему большое. Если бы не ваш губернатор, игры проходили бы не так здорово. Спасибо, что из сумы. Спасибо, что есть люди в сумах так поддерживают КВН-движение, и мы очень рады сюда приезжать. Спасибо mm -hmm. вам большое. Мы, мы любим вас... Сумы. Мы даже с проро, ничего не хочется. У нас такие хорошие вообще да, клоны. Да, Скажите, а почему вы, почему вы такие милые на самом деле, а, а, а мозг выносите? Почему? Зачем вы это делаете? За что? Потому что в каждой девушке должен быть вынос мозга. Все, спасибо. Спасибо вам. Болеем за вас. Все, удачи вам. Спасибо.